Строптивый ветер гонит облака, неведом никому их путь конечный. Погонщика невидима рука, безмолвный он, шутник такой беспечный. Туманом укрывается река, но налетает друг ее извечный и мигом оголяет берега, порвав все в клочья, вот же бессердечный. Неугомонный, юркий, озорной, забот не знает, не имеет дома, а важен вообще ему покой. Иль он любитель молний, гроз и грома, когда прохладной дождевой водой смывается полуденная дрема.